Всем привет! Сегодня я вам покажу, как собрать мотоциклиста из конструктора шестиисника. Ну, для начала нам нужна сама коробка шестиисника. Так, вот эту деталь, ее мы разбираем. Нам для начала нужны 4 черных и по синие. 4 черных. И, конечно же, материал, из которого мы будем делать мотоциклиста и его мотоцикл. Достаем сети. У меня что-то больше хочется, чтобы мотоцикл был синим. Кстати, да, 2 всего надо для мотоцикла. Я забыл чуть-чуть. Так, делаем вот такую детальку. И вот так. Да, у нас должна получиться вот такая вот штука. Арка, можно сказать. И дальше нам нужен руль. Как же мотоциклист будет рулить на своем мотоцикле? Для начала для него можно и просто сделать вот такую вот штуку. Не ровную, а именно вот такую. И прикрепить вот сюда. Отлично. Дальше. Нам нужно, чтобы наш мотоциклист на чем-то сидел. Ну и для начала мы делаем вот так. Это труба для выхода. И делаем вот так. Это у нас такая сидушка импровизированная. Мотоцикл мы убираем в сторону. Вот сюда вот. И делаем самого мотоциклиста. Всем какой хотите выбирайте. Я хочу вот такой вот. И кофту тоже. Любой цвет. Любой. И рукава, такого же цвета, как и сама футболка. Ну и кофта. Не знаю какой. И обязательно розовый. Вот так вот крепим. Первую и вот так же вторую. И дальше мы делаем ему штаны. Для начала вот так. И вот так. Из оранжевых. Ну и как хотите. У меня он вот такой. Сразу же цеплять его со всеми деталями не надо. Отцепите ноги и руки и оставьте от него только тело. Берем мотоцикл, сажаем его вот так вот. Только чуть-чуть другой стороной. Вот так. И крепим ему руки и ноги, как они и были. Вот так. И это. Вот так вот. Сейчас. Все, мотоциклист со своим мотоциклом готов. Можно ему, если хотите, еще добавить вот такой вот дым. Дым можно добавить. Нет. Вот такой вот у нас мотоцикл получился. Можете его на полочку поставить. Можете его где-то оставить. Чисто он мне не нужен. Я вам просто показывала, как его сделать. А на этом всем пока-пока и до скорых встреч!